Доброе утро. Началась вторая половина учебного года, и мне очень хочется сделать родителям одно небольшое напоминание. Особенно тем родителям, которые считают, что с 1 по 11 класс основная задача ребенка – это учеба. В 20 веке жил и работал один замечательный психолог, которого звали Эрик Эриксон, и он посвятил всю свою научную жизнь изучению так называемого развития человека. Он описал 8 стадий жизни и доказал, что учеба играет первостепенную роль лишь на первых четырех стадиях, особенно на четвертой, с 6 до 11 лет. После этого основным смыслом жизни становится не учеба, а определение своего места среди сверстников. Поэтому запомните, если подросток старше 11 лет считает, что самое главное в его жизни – это учеба, он глубоко психологически нездоров, и ему нужна психологическая помощь. Если подросток после 11 лет плохо учится, скорее всего – у него есть проблемы в отношениях со сверстниками. И если родители подростка старше 11 лет считают, что самое главное в жизни их ребенка это учеба, они тоже психологически нездоровы. Только психологическую помощь им оказывать, как правило, уже поздно.